Идет трактор, культивирует, а я смотрю глубину заделки. Культивация идет э, предпосевная под глубину заделки семян подсолнечника. До 10 сантиметров. Это компьютер сеялки, В нем настраивается высел, количество семян. Такой, уже дальше мы вот когда сеем, дальше не пользуемся, он показывает точность высева каждой секции, каждого рядка. Такой, как можно сказать, компьютер отсеян. Через спутниковую связь трактор сам управляет. Я ему задаем координаты, записываем, выбираем прямую траекторию по полю, и он сам потом по ней ездит. Разворачиваться на самом деле. Предупреждает то, что мы подъезжаем к краю поля. Посеяна озимая пшеница на площади 600 гектар, Посеяно уже 50 гектар ячменя. Будет посеяно 80 гектар проса, подсолнуха 700 и 100 гектар кукурузы. Хозяйство полностью работает, хотя находится в прифронтовой зоне. Засеяно у нас будет полностью 1600 гектар, которые чистятся за нами. Один склад полностью а рядом второй склад, ну раскрыла. Теперь стоит вопрос, или с, под комбайна сразу реализовывать сбиждя, или ждать, пока чуть-чуть успокоится, и ремонтировать склад. Когда выехал и обрамлять э, поля, на полях есть прилеты. Ну вызываем МЧС, разминируем, которые не разорвалась, И работаем.